Мы продолжаем. Камера, как мы видим, в сборе. Здесь у него заржавело все, поэтому мы не будем ее морочить ей голову. Сейчас просто ее распилим. В разборе камера выглядит вот так. Серая соль, песок и ржавчина. Ее бы мы точно, блядь, не разобрали. Ее бы мы точно, вот, смотри. Песок высыпай прям вот на стол. Все, что в ней было живого, все превратилось в тлен. Вот столько песка, вот такая плата. Звонят, говорят, отремонтируют. Да, ремонту не подлежит. Ну, с виду глазок, ну так, чуть мутный, ладно. Если найду такую же камеру с таким же глазом, значит, вот, покажи поближе. Рисунок вот этой радужной оболочки у них одинаковый. Да, соответственно, что внутри мы только что видели. И таких камер полно. Они все как бы выглядят бодро, но чуть-чуть. Да, второй пилит. Второй пилит? Ну вот это вот, так что нашел. Давай эту распилим. Это белая. Даже солюшка уже белая. Вон внутри у нее насыпано. Насыпай вот сюда. Белый. Белый порошок. Это окисол. Да? Да, это окислилась вот эта металлическая хрень. Естественно, прокладочка там есть. Вот. Ну и, соответственно, такая же камера. Все тут ржавое. Все идет на помойку. Все.